азыр уже ойлайапбыз ке калтырап кышты нима кылабыз кимикиге яна көчөбүз өткөн жылы ортагыбызкиде турдук мажбурмуз чүнки кичкене балдар бар мына 5 жылдан бери жүдөям биз кыйналабыз көмүр алып якай десеңиз кайерге якасыз дом болсо бул жок колуңузду сууду алмайсыз кышта вообще сокатып калдык без газа мы жили в такой холод 36 миллион пул беришсеңер 800 метр труба менен силерге жаңы ток беребиз деп пришли ответы, что они решили нашу проблему и что у нас газ есть. Вот. И уже отчаяние до того дошло, что мы в декабре, 26-28 декабря 2020 года, мы вышли, вынуждены были на улицу выйти. Холодные, голодные, свет перегорает. Кышның соғық күлләрі яқынлашқаны сары, ахалыда ханаданны ыстыш билан бағлық ташвиш юзага келеді. Айнықса көп қаватли уйларда истиқомат қиладиганларга қийин. Табиий газ тармоғига уланган хонадонларда ҳаво кескин совиши билан газ босими ҳам пасайиб кетади. Көп қаватли уйда көмир билан истиладиган печкалардан, газ баллонлардан фойдаланиш хавфли. Электр билан истиш қимматга тушади. Барчага маълум, қиш ойларида электр энергияси узлуксиз берилмайди ҳам. Қисқаси, қиш домда яшовчилар учун муаммолар фасли. Андижон шаҳар Ғорикзор маҳалласи, 3-кичик даҳа, 40-21, 21-A va 44-uylarda yashovchi 100 dan ziyod xonadon egalari 5 yildan beri ana shunday muammolar ichida yashab kelmoqda. Gaz umuman yo'qligi tufayli barcha idoralarga murojaat qilgan fuqarolarga Andijon shahar hudud gaz ta'minot xodimlari kelib, domlar hududi tupik joyda ekanligi, ularga asosiy liniyadagi gaz taqsimlash inshootidan yangi tarmoq tortish uchun 36 million so'mga 800 metr quvur sotib olishlari kerakligini bildirishgan. Aholi mablag'ni yig'a olmagan. Qish oldidan bosh qotgan aholi kunuzga murojaat qildi. Biz muammolarni o'rgangani borgan 7 sentyabr kuni ham ko'p qavatli uylarda tabiiy gaz yo'q edi. Mana 5 yildan beri juda ham biz qiynalamiz. Men mana shu domda уже 5 та dom atrofimizda, 21-chi dom bor, 21 A, B, C, 40-chi dom, zubnoy anakaladagi domlar, 200 та pashti xonadon bor. Biz juda ham qiynalganmizda, bizda pensionerlar, masalan, 40-chi domda juda ham ko'p pensioner, bemor ayollarimiz bor. Nogironlar bor, bola chaqaliklar bor, jijilarimiz bor. Ашлар ҳам қана қилиб уй истишни билмаймиз. Мен масалан 4-чи этажда турганим билан газ пилпиллаб, а шундай ҳам бўлмади, ҳафталаб. Ҳаттоки ҳокимият вакиллари келди, горгаз вакиллари келди. Бундай қарасангиз, кўмир олиб яқай десангиз, қаерга яқасиз, дом бўлса бу. Йўқ, қолингизни сууда юмайсиз. Тўрда напряжение светим хира. Ҳаттоки холодильникни ўчириб яшадик-да биз. Отопление қўяйлик десек, қайси бирини қўямиз? Энди мана ҳозир нарги домда Birinchi podyezimizda Zuhriddinova ayol 90-ga yaqinlashib boryapti. Asha ayol shunaqangi o'zi vrach, juda katta vrach o'sha professorda eri ham professor bo'lgan. Hattoki asha odam, asha ayol pechkaga o'tin yaqdi. Asha daraxtdan kesib olib kirib pulga sotib ham oldi pensioner. 90-ga qarab ketayotgan ayol ham telefon, har kun telefon bo'ladi. Muhammad yordam beraylik, chiqinglar, meni yetalab olib chiqing ko'chaga deyapti. Asha ayol ham hozir ham uyida qayqa borish bilmasdan kuz keldi yaqinda qish oralayapti prezidentimiz biz uchun harakat qilyapti hamma yo'q xalq uchun xalq uchun nimaga bizni gaz xodimlari quloq solmaydi hokimiyatga mana xatlar yoziladi ular quloq solmaydi hokim o'z og'zi bilan aytdi shahar hokimi gazni 3 yillarda olib tashlanglar odamlar to'plam bo'ldi haqiqatda qishda 2 та gaz xodimi bizga kelib mayda turishdi moshada kelishdi gazniki kelib biz endi chiqdik gaplashdik aytdiki 800 metr truba ketadi avval bu pul 60 million haqida ketayotgandi biz eshitgan bo'yimizcha shirkatimiz hozir yo'q ekan Lyubaxon o'sha 60 million pul yig'sak dedi gaz beradi ekan yangi truba olib o'tish ketish kerak keyin boshqa vakillar keldida bular yana yozdik butun mana shu domda odamlar yozib qo'l qo'yib yana xat qildik keyin ular kelishdi 2 kishi kelib 36 million pul berishsanglar 800 metr truba bilan sizlarga yangi tok beramiz deyapti endi bizga pensioner 500 ming oladigan bor 300 ming oladigani bor masalan hozir уже o'ylayapmizki qaltirab qishda nima qilamiz kimikiga yana ko'chamiz o'tgan yili o'rtog'imiznikida turdik majburmiz chunki kichkina bolalar bor nevaralar bor
Мана электроплитка ишлетяпс. Хозырча нима бар свет. Чунки унча ток кетмайапты, кышта кыйналяпыз. Вот, пожалуйста. Вот. Мана электроплитка да. Кышта эса маша электроплитка дымлама 10 саатта пышады. Шорва 10 саатта пышады. У кандай? Ашунчу мажбурмыз хамамыз чыгып кеткен. Энди ойлайапанки, бронта газ баллон мүмкүнмү, мүмкүнмас, маякка койдурупмы? Энди кышта хотя бы оокат үчүн ишлеткен газ баллонду ойлайапман азыр гаплашыпман. Электричество мана уям сүз ишлейди, чүнки ток жок. Ток жок. Помидорда ка свет янады кышта. Мажбурмы мен? Ашунчу мен бекитип чыгып кеткенмин. Өткөн кыш біз ортағымыкіде кышладык. Чүнки имканымыз жок эле. Энди ойлайбыз, Ташкентте газ бар, свет бар, ашака квартира снимать кылып, ашакта жашап турабыз деп ойлайбыз. Живем уже без газа практически больше 5 лет. Все это время мы добиваемся, ходим по всем инстанциям, жалуемся в Горгаз, в Облгаз, но никакого результата нет. В этом году мы решили все это делать в письменном виде и обратились с официальными письмами в областной хакимият под регистрацию, в городской хакимият обозначили всю свою проблему и в Облгаз. С просьбой разобраться, почему в конце концов у нас нет газа, как нам жить дальше, что нам делать. Но никакого ответа ни из одной инстанции мы не увидели. Прошли 14 дней положенные, уже прошло 2 месяца, никто так к нам и не вышел. Нами также было обращение в портал, в приемную президента. Оттуда, значит, к нам тоже никто не пришел ничего, но оттуда нам перезвонили и спросили, вам проблему газа решили, потому что наш облгаз дал ответ, что вся проблема решена. Мы ответили, что нет, к нам даже никто не появился, не пришел. Портал сказал, что будет контролировать наш вопрос, и после этого к нам пришли представители не знаю, Горгаза, наверное, да, это были двое человек, которые нам четко озвучили, что мы находимся в тупиковой какой-то ветке, что в наших домах нет давления и не будет, что для того, чтобы мы были обеспечены газом, нам нужно протянуть 800 метров трубы диаметром 76, что они выходили с вопросом на облгаз. Облгаз сказал, что труб у нас нет, покупайте их за свой счет. Сумму определили нам 36 миллионов. Это будет труба стоит, чтобы, значит, нам протянуть на наши вот здесь вот 3 или 4 дома. Но дело в том, что собрать эти деньги люди, многие очень недовольны и говорят, что государство должно это делать за свой счет. Потому что нашим домам уже, вот нашему дому лично 42 года. И, наверное, какие-то существуют капитальные ремонты, должны быть плановые ремонты. Если с этой трубой что-то там случилось или мы там в тупике, значит, протянуть новую ветку. Я так думаю, что тариф горгазовский, там, когда он разрабатывается, туда включается не только стоимость газа, но, наверное, и заработная плата, и административные расходы, ну, как обычная калькуляция. И там есть непредвиденные работы и затраты. То есть мы, оплачивая тариф, оплачиваем и, как сказать, будущие свои ремонтные работы, какие-то трубы и так далее. Ну вот на сегодняшний день такая ситуация повисла в воздухе, что собрать мы не можем эти 36 миллионов, а они делают вид, что они нас не знают и больше не приходят, не появляются. На это пришли ответы, что они решили нашу проблему и что у нас газ есть. Вот два ответа на лично одной соседки и на ответ Махали. Вот акт у нас есть, которым написано, что у нас давление нет. Нет, это составил Горгаз официально, что у нас в домах давления нет газа. А вот письмо, которое мы написали в областной хакимият, в городской хакимият и Худуди газ, ответов нет вообще. Нас проигнорировали полностью. В течение 5 лет мы просто так не сидели. У нас здесь люди тоже очень грамотные, все это понимают. И уже отчаяние до того дошло, что мы в декабре, 26-28 декабря 2020 года, мы вышли, вынуждены были на улицу выйти. Холодные, голодные, свет перегорает, трансформатор горел, высоковольтная линия горела, потому что вот незаконная постройка там или законная, не знаю каким образом, кафе построили, они подключились к нашему жилому трансформатору. Что вообще закатывали, без газа мы жили в такой холод.
Мы ездили в Министерство газовой промышленности Ташкент. Президент обращался, нам сказали, все хорошо. Алтой, запомните, алтой Данкин, облгаз нам пришли, и очки, что у вас газ есть, я говорю. Газа нет. Зимой тоже у нас вообще не было абсолютно газа. Сейчас тоже вообще нету газа. Даже если появляется маленький газ, абсолютно ни титан не включишь, ни... Yuqorida ta'kidlaganimizdek, qish yaqin. Andijon shahar hudud gaz ta'minot korxonasi yetkazib beruvchi sifatida 4 ta ko'p qavatli uyga 800 metr quvur mijozlar hisobidan emas, balki o'z mablag'idan tortilishini unutib qo'ygan ko'rinadi. Umuman olganda shahar hokimligi va hudud gaz mutasaddilari har yili qish faslida yuzaga keladigan muammolardan xulosa chiqarsa bo'lardi. 2 yil oldin shahardagi kichik dahalarda mavjud domlarga markazlashgan isitish tizimi o'rnatilishi rejalashtirilayotgani aytilgan edi. Lekin bu amalga oshmadi. Bizga murojaat qilgan 4 ta ko'p qavatli uyning 100 xonadoni esa muammo yechimini kutmoqda. Tezkor, muhim va qiziq yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, Kunuzning Telegram kanaliga a'zo bo'ling.